Вітаю глядачів телеканалу Рада в ефірі. Програма Власний погляд про паливно-енергетичний комплекс та проблеми розвитку енергетичного сектора економіки України. Ми будемо говорити в нашій студії з народним депутатом України Володимиром Медяником. Я вітаю вас в нашій студії Добре. і для того, щоб розпочати нашу розмову, я пропоную, щоб ви дали відповідь на таке питання: як загалом сьогодні можна оцінити стан, в якому перебуває наш енергетичний сектор, і які проблемні аспекти є найголовнішими? Очень хороший вопрос. Самое главное, наверное, стоит говорить о том, что основой общей безопасности любого государства, как экономической, так и политической, является энергобезопасность. И одни, одним из основных направлений на сегодняшний день перспективного развития государства являются все вопросы и комплекс мероприятий, связанных с обеспечением энергетической безопасности нашего государства. Это касается прежде всего и экономии электроэнергии и тепловой энергии. С учетом того, что сейчас вот по киотскому протоколу за последние полгода-год было очень много сделано мероприятий, в частности, по всей Украине. Были утеплены государственные, государственные предприятия, здания, школы, заменены окна, утеплены стены. То есть это экономия энергии. Второе ⁇ это развитие добывающего сектора нашего собственного украинского в части угольной добычи и в части добычи газа. Потому что у нас есть масса разведанных месторождений газовых, мы добываем собственный газ. Есть разведанные, но пока не разработанные месторождения и нужно идти по этому направлению обязательно. Есть разведанные месторождения сланцевого газа, мы также должны идти по этому направлению. У нас есть Атомная энергетика, которая достаточно развита на сегодняшний день. И по сути, вот этот комплекс мероприятий, связанных с энергобезопасностью, должен будет развиваться. И опять же, основное, наверное, это сокращение поставок импортного топлива, в частности, российского газа. То есть на сегодняшний день это, эти мероприятия уже выполняются. Мы намного меньше стали потреблять российского газа значительно меньше, чем это подписано в контрактах, достаточно кабальных контрактах, которые обязывают нас выбирать определенные объемы газа, порядка там 40, 000, 40, тысяч, 40 миллионов кубометров тысяч кубометров газа. Вот. Мы берем значительно меньше на сегодняшний день. То есть вот, вот комплекс этих мероприятий, это основа на сегодняшний день енергетичної безпеці країни. власне дійсно mm. паливний енергетичний комплекс він тому і комплекс, тому що проблеми комплексні і дивитися якщо говорити про перспективу потрібно на різні аспекти розвитку цього сектора. І як правило, про що б ми не говорили, все одно газове питання є головним. Що на сьогодні в цьому питанні? Особливо воно набирає такої важливості і актуальності напередодні опалювального сезону, як у нас сьогодні з перемовиними щодо з Росією, загалом газове питання. Що на сьогодні можна говорити? Ну, сначала вопроса, что касается отопительного сезона. Более 15 триллионов кубических метров газа закачано в газовые подземные хранилища. А потребление порядка 14 за отопительный сезон. Я думаю, что на отопительный сезон нам хватит и беспокоиться на сегодняшний день нет причин. Что касается переговоров по поставкам газа, вы знаете, что мы осуществляем на сегодняшний день реверсные поставки газа из Европы, что значительно дешевле для экономики Украины и выгоднее. Что касается переговоров с Газпромом и с российской стороной, то этот вопрос давно вышел уже в политическую плоскость. Контракт, который был подписан предыдущим правительством, достаточно жесткий контракт. Что касается срока исполнения контракта, это 10 лет. Что касается цены, жесткая цена. Российская сторона и «Газпром» в том числе стоит очень жестко на позиции ценовой. Не пересматриваются абсолютно цены и ни на какие условия «Газпром» не идет. И это, в принципе, записано в контракте. В контракте также нет даже условий форс-мажорных никаких, и никаких условий и предпосылок для пересмотра цены или сроков выполнения контрактов. То есть контракт достаточно жесткий, контракт антиукраинский, контракт антиэкономический, что касается Украины. И на сегодняшний день Россия достаточно жесткую позицию заняла в связи с тем, что готовится подписание Евроассоциации в Вильнюсе в ближайшее время. И по сути на сегодняшний день мы находимся в состоянии и энергетической, и экономической войны, скрытой пока войны. По сути есть эмбарго уже объявленная, вернее как де-факто объявленная, де-юре пока нет на поставку украинских товаров. В Росії це факт границі практично питання воно завжди слугувало таким елементом тиску на Україну особливо в цій ситуації, і оскільки так як ви заявили, що власне це питання і переговори перейшли вже не в економічну, а в політичну площину, тому і всі спроби яким чином домовитися, поки що не мають результату. Совершенно нет никакого результату по одной простой причині, як и я говорил, и ви говорите э, это исключительно політичний вопрос на сьогоднішній день, ряд і э, президент, і прем'єр-міністр Росії. И ряд э, политических деятелей, уже даже не представителей энергетического сектора России, Газпрома, а уже политических деятелей, э, сделали целый ряд заявлений, э, в общем-то, таких, которые э, не предусматривают дальнейшее движение в сторону, э, скажем так, улучшения позиций по контракту для украинской стороны. Э, что касается, целый ряд переговоров, что касается по ценообразованию, был проведен, пока Россия стоит жестко на той цене, которая есть, на той формуле расчета, которая есть, и она на четвертый квартал э, позволяет увеличить стоимость российской стороны газа для Украины тобто еще нам выше. То есть цены. Совершенно тарига, верно и тарифы может израсти. Совершенно верно, то есть ну тарифы мы пока сдерживаем, там есть ряд мероприятий э, для сдерживания тарифа, а, да цена возможно, конечно, вырастет. На сколько она может взрослеть, до каких Це ж межа все-таки зазначена в контракті порядка uh, 410-420 доларів. Ну здавалось би, не, не настільки багато, але якщо It в достаточно. загальних обсягах за да. кубометр, то тоді ми дійсно Конечно. виходимо на Конечно. солідну суму. Конечно. Як тоді ставитись до заяви російського президента Володимира Путіна щодо знижки для України і ціни на газ за, на, за 260 за доларів? Що це за перспектива, і чи власне ми дійсно можемо вийти на таку ціну? Нет, здесь есть элемент политического лукавства, вот с моей точки зрения, так, так можно характеризовать, потому что для поставок в Европу Газа. Для того, чтобы работала газотранспортная система, необходимо определенное количество, определенный объем так называемого технического газа для поддержания давления, скажем, в трубе газовой, да, вот в системе. И это речь идет непосредственно об этом газе. То есть это не тот газ, который можно... Это не поставки. Конечно, нет, это не поставки. То есть цена была озвучена, то есть, только, только не было сказано, что это за газ и для чего он... То есть это газ технический, который мы не можем по такой цене получать на внутренний рынок Украины. Тобто ця ці... цю ціну не варто сприймати як догму, за якою. за якою ми можемо жити в перспективі. Це вірно. А якщо говорити загалом, то ви казали, що ре... про реверсні поставки, це газ з Європи, от які перспективи у нас в цьому напрямку? Адже деякі країни ми вже отримуємо цей газ, і з деякими країнами виникли проблеми. Наприклад, так як із Словаччиною, тобто є тут ще такі є теми для переговорів. І взагалі, от якщо. про перспективный план, на как он может сработать. Ну наиболее оптимально, понятно, поставки из Словакии, то есть наиболее оптимально а на сегодняшний день для Украины. Но из-за наближенностью учетом... и за, наближенность, и за... Со... Як... совершенно верно, да, совершенно верно. Но из-за давления со стар... с российской стороны на Словакию, пока, скажем так, для пере... текущие, переговоры приостановлены, мы не получаем по этой ветке газ, мы получаем из Ленгри. На сегодняшний день там снова Росія вплинула да, конечно. Вплив. Как, Каким-то образом, да. То есть прямого нет, потому что там подписаны контракты, и европейские потребители в лице компаний, которые занимаются транзитом и ну, продажей газа, вернее, европейские компании, они стоят на очень жестких позициях юридических, и на них повлиять после подписания контрактов невозможно со стороны России. Вот. Может быть, на каких-то, вот как на Словакию, там есть другие какие-то аспекты, по которым можно влиять. Но э, то, что мы получаем из Венгрии, там сейчас уменьшились поставки из Венгрии, но это совершенно нормальная ситуация, потому что мы э, заполнили свои э, подземные хранилища, э, мы подготовились к отопительному сезону, я, я уже, как я уже говорил, и необходимое количество газа э, мы получили. Тем более, что по контрактам с европейскими поставщиками, э, по реверсным так называемым, мы можем брать в любое время газ в неограниченных количествах. количествах э, Необходимих для потреблення без всяких санкцій, штрафів і так далі, зрозуміло, що маючи перспективу реверсного газу, нам певним чином вже ми можемо зменшити набір добір газу з Росії. Росія вже заявила, що Україна не дотримується умов контракту, і Росія погрожує принаймні уже при. Починають реально здійснювати ці погрози щодо ембарго і всіх інших, щодо недобір газу Україною. Чим загрожує нам це і чи реально ждати, як, чекати якихось таких конкретних тиск, конкретного тиску на Україну, саме в газовому питанні, можливо, і в інших ну, в других питаннях? В інших вопросах ми вже обговорили, що це є. Це закрит... закриття кордону для товарів з України, будь-яких товарів. Да? А що касається газового вопроса, то конечно по данному контракту буде давлення з російської сторони, тим більше з учетом подписания, ближайшего подписания підписання вільнюсі вопросов mm -hmm. по євроасоціації, которые я убежденко что... передбачити загалом, які штрафні санкції може Росія задіяти в цьому випадку. Совершенно четко они могут быть просчитаны, потому что это все отражено в том контракте, который был подписан. Там э, достаточно жесткие условия. Э, России по... конкретно. Так? Да, там штрафные санкции до 300%. Это очень серьезные цифры. Я вообще не понимаю, на каких условиях и как возможно было подписание такого контракта. То есть, он, он очень много возникает вопросов по данному контракту. И 300% до 300% штрафные санкции. Да, понятно, мы не добрали газа. Достаточно большое количество мы не добрали. Мы взяли ровно столько, сколько нам было необходимо включив все необходимые ресурсы, работало правительство, президент, работал непосредственно «Нафтогаз» Украины для решения этого вопроса с точки зрения уменьшения импорта из России газа. Количество недобранного газа совершенно четко ясно и понятно, но я не думаю, что России на самом деле России российской экономике это выгодно по одной простой причине, что э, с учетом заявления и президента Российской Федерации, и их политиков, они, мы, по моему мнению, они загнали себя достаточно в патовую ситуацию, с которой будет очень сложный выход, и им прежде всего сложнее будет их, его искать, чем нам. Uh, потому что uh, экономике России тоже нужно продавать газ, им тоже нужен рынок Украины. Uh, капитализация Газпрома как такового, uh, стоимость акций тоже падает, когда они теряют рынки. Они могут в принципе потерять рынок Украины, там или хотя бы процентов 80 или 90 рынка Украины. Они И наверное с определенным чином пострадает их монопольное право в самом Совершенно верно, это невыгодно для экономики, это невыгодно России прежде всего, это невыгодно для політичкої ситуації стабільності навнавнішній на внішні на А уровне. тепер хотіли ще поговорити про інтереси mm -hmm. і про вигоди для україни останнім часом уряд активно шукає можливості розвитку власної газової сфери тобто влас газ власного видобутку що в цьому питанні і які перспективи тут проглядаються вже не на... принаймні на сьогоднішній день і чи можемо досягти досягнути саме тих завдань які виставлені до 2015-2017 року за рахунок видобутку власного газу зокрема і сланцевого. Совершенно верно. Мы добываем собственный газ. Это раз на сегодняшний день. Мы, у нас есть целый ряд разведанных а, месторождений газа, а, где можно его добывать. И на, на сегодняшний день а, очень активно а, ведется работа для того, чтобы увеличивать и наращивать добычу собственного газа. А, что касается сланцевого газа, на сегодняшний день разведанные месторождения восточные, западные, а, южные, а, где-то порядка 20 2 триллионов кубических метров газа э, в разведке э, на сегодняшний день есть. Понятно, что коммерческая добыча эффективная, экономически эффективная, э, может быть в 3-4 раза меньше, это где-то может порядка 6 на триллионов кубических метров ну, газа. говорят, что, газа. Складно выйти на те показники, которые уряд закладывает на 15 на 17 рик, что это будет практически невозможно. Я об этом и говорю, да, вот экспертная оценка, да, есть разведанные 22 угу. триллиона, но есть э, порядка там 5,5-6 триллионов, это то, что экономически целесообразно добывать и собственными ресурсами, и привлекая э, инвесторов за, западных. К примеру, у, у россиян, они добывают газ в Баренцево море, сланцев. э, там порядка меньше 4 триллиона. Mm -hmm. вот для сравнения, да, вот как бы, то есть у нас запасы газа процентов на 40-50 выше сланцевого газа. Потом перспективы в данном направлении у Украины есть. Это очень хорошие перспективы, экономически обнадеживающие перспективы для Украины, в отличие от России. Потому что Россия э, инициировала таким вот образом давлением на Украину, инициировал, подстегнув, что ли. Она Стимулировала ст... Украину. Совершенно верно. Произошел шляхи. элемент стимуляции, да, мы пошли по правильному пути развития. Я думаю, что что это в вопросе энергобезопасности очень серьезный вопрос э, серьезное решение будет для Украины. Понятно, это не будет сразу, это будет год от года, потому что очень серьезные капиталовложения, но тем не менее, это э, очень правильное направление движения развития государства. И, И, еще... И опять же, для России неправильно, uh -huh. потому что они будут терять наши рынки. В конце концов, потеряют. И если говорить уже про загальные перспективы, которые у нас на порядке уже на ближайшее время, какие, в перспективы открываются перед Украиной с подписанием угоды, Что мы можем получить на в этой сфере и какие гарантии даст да, да Европа Украине развитию паливного энергетического комплекса? Ну, на сегодняшний день данных вопросов э, в тексте э, документов, которые по Евроассоциации будут подписываться в Вильнюсе, э, нет, вот конкретно по газотранспортной системе, по развитию. Есть, сферы, да, есть по, да, по сферам совершенно верно. Я думаю, что после подписания в Вильнюсе э, договора об ассоциации э, Европейский союз, Европейский парламент и политики, и экономисты, европейские и все страны Европы, я думаю, они поменяют и отношение к Украине. Мы уже будем больше, скажем, направлены в сторону развития, достижения тех стандартов, которые есть в Европе. И, конечно же, что касается газотранспортной системы Украины и вообще сферы энергетической Украины, я думаю, что Европа будет... Мы найдем большую поддержку в Европе на сегодняшний день для позиции переговоров с Российской Федерацией. То есть, каким чином, Европа может стать гарантом украинской независимости в этой сфере, або поступовой... Совершенно верно, и более сбалансированные будут переговоры у нас в Российской Федерации, по одной простой причине, что на сегодняшний день как такового переговорного процесса нет. С нашей стороны есть и желание, и движение в этом направлении. С российской стороны есть только ультимативные позиции. І опять же зв'язаний з політичним будущим України. Будемо сподіватися, що те, що ви сьогодні сказали, ті перспективи дійсно виправдаються. Дякую вам за участь у нашій програмі. Володимир Медяник, народний депутат України, був гостем нашої студії. А вам, наші глядачі, я дякую за увагу. з парламентським і надалі. Якщо хочете більше знати про життя України та події у Верховній Раді, на все добре.